Это абсолютно декоративный камин, он несет вообще никакой нагрузки, то есть это действительно просто изображение, которое мы можем как бы видеть, да, или вот здесь проекция изображения, то есть имитация, визуальная имитация огня. Слушай, ну может тогда проще купить телевизор и на нем на Ютубе включить такая трансляция камина? Кстати говоря, у меня был опыт, когда у клиента в конце ремонта закончились средства, и он так и сделал. На большом телевизоре он выводил просто себе изображение огня Я смотрю, с прям, треском. ну, прям все то же самое. В данной модели, да. Это наш канал о дизайне. Подписывайтесь.